Конкурент побежал. Все, задавил. Не знаю, что останется от птицы, конечно. Отучить, в принципе, таких собак возможно. Это заряжаете патроны перловкой. Видели как? Снежок. Первый снежок у нас. Здесь также встречаются вот такие ловушки на рябчика. Хозяин давно уже умер. Охота на медведя с петлями была и будет. Тула! Ой, пипец. Конкурент побежал. Все, задавил. Не знаю, что останется от птицы, конечно. Нельзя. Ух, нельзя. Неужели оставил? Ой, блядь. Пока я дойду. Фу, спать. Ну, пипец. Рябчик, спать. Лепешка от рябчика осталась. Фу, спать. Ой, беда. Кишки наружу. Так, туша целая. Немножко спину. Ну, укусила. Ну, хоть что-то, блин, осталось. Да. Мясо целое. Но спина, конечно, пострадала капитально. Вот так вот. Случайно прилетел рябчик. Ну, что сказать. Добыл рябчика. С добычей нас. Надеюсь, не последний. Там он, короче, рябчику упал под ранком. И тулан еще там немножко попортил, конечно, вид. Но самое главное, это не утащил. Бывает, ведь, ну, просто хватают и ищи свищи, все. Бесполезно искать. За ним бегать. И знаете, в таких случаях может кому-то совет поможет, может покажется дикостью, но отучить, в принципе, таких собак возможно. Это заряжаете патроны перловкой. И просто учите собаку, воспитываете этим. Это вдогонку перловкой можно бахнуть. Не знаю, как эти слова воспринимаются зрителями, но в реальности это действует. Перловка — это как плетка. Удар плеткой получает собака. От этого не погибает ничего. Просто... А вон собака наша. Просто получает урок. И отучает. Так вроде как отучается. Можно отучить. Но никому не рекомендую повторять, конечно, это. Но имейте в виду. Вот так вот. Такой легонький заряд такой делают. Заряжают вместо дроби перловку. И воспитывают собаку так. Уф. Когда же это кончится? Неужели я с направлением не угадал? Куда я иду? Ребят, дождь со снегом. Вон они, комочки.
Ух. Знали бы, сколько я прошел. Немножко не рассчитал солнцем. Градус не тот взял. И эти 400 метров я, наверное, прошел 1,5 километра круг такой, блядь, дал. Уху-ху. По пути видел там одного, там пустырь такой был, как болото. И взлетел сперва косач черный был один. И еще вроде или кополуха, или тетерка. Но очень-очень быстро взлетела и улетела. Не мог точно определить, что за птица. Но, возможно, даже и тетерка была коричневого цвета. Но погода ништяк. Вот это и я жду. Это жду я снега. Просто хочу еще побродить по снегу. Очень мне нравится тайга, когда в снегу. Любимая пора. Вот. Ну, кратковременно так. Погода меняется туда-сюда, блин. Здесь вроде как начинается небольшой подъем. Надеюсь, там уже закончится эта болотень такая, блин. Очень тяжело было пройти. Кому нужен экскаватор? Недорого. За 3 минуты выкопал полметра, блин. А? Кого-то слышит там? Может, нора у кого? Прикинь, вот собака за такое время выкопал столько. А медведь, у него же силище. Мама, не горюй. Пошли. Туда. Наконец-то до реки дошли. Так, где бы спуститься? Бездельник, лодка уже. Сегодня кто-то по этой реке поднимался. Потом сейчас слышно было, как спускался. Или туда-сюда кто-то приезжал. Поднимались, или до меня доходили, или нет, мне фиг знает. Вот так вот. Ладно, самое главное, дошли. Ужасно устал сегодня. Очень далеко ходили. Ладно, перейдем и будем отдыхать. Ну вот, ребят, очередной вечер. Безоблачно сегодня вообще и полный штиль. Будут заморозки, крепкие заморозки, я думаю. Потому что уже чувствуется этот холод, прохлада. Сходили мы на рыбалку где-то где-то час, наверное, с удочкой. Удочку покидал, вода большая, нету. Никто не подходит. Вот. Ну что, затопил печку. У меня на костре готовится ужин, чайник. Будем заканчивать сегодняшний фильм, как и говорил. Что еще добавить? Все видели, показал. К сожалению, снова мы без глухаря, но ничего, попробуем завтра. Может получится, а может нет. Дым как идет, смотрите, к земле он. Кружит непонятно откуда. То с юга, то с восхода, востока начинает. Вот так. Ладно, ребят, пока. Встретимся завтра. А мы отдыхать. Хватит набегали сегодня. Достаточно.
Нормально погуляли. Да, я думаю, еще включусь немножко. Надеюсь, видно. Пар. Вообще офигеть. Такой дубак на улице сейчас. Хорошие заморозки будут, ребята. Небо, звезды. Тулан вон там. А, тулами. Или мыши там, наверное, тоже шуршат. Покоя не дают собаке. Вот такой свет с окна. От аккумулятора, от гелевого аккумулятора, который в прошлом году уже покупал. Не заряжал еще. В прошлом году не так много, конечно, пользовался, но вот и до сих пор пользуюсь. Там видно луна с южной стороны. Свет такой идет. Очень яркий свет. А с северной стороны большая медведица. Всегда, каждый год. Вот напротив этого, как сказать, этих дверей, вот там, ну, конечно же, не видно ни хрена на камеру. Там напротив все время большая медведица. Тулами. Вылазит теперь. Какой орлик. Орлик какой. Не хотел уже снимать ничего. Я поужинал вообще. Здорово. Живот полный. Эхо, слышите? А где сова-то? Слышите, как шуршит? Все уже замерзает, уже все. Кодна тулан, кодна тулан. Коднесен тулан. Тулан, похудел, пацан, похудел. Коднесен. Тулан, коднесен. Конна. Тула. Конна. Не понимаю, что происходит. Ну, похудел, и я, наверное, тоже похудел. Сколько бродим, блядь, каждый день 15 километров, да? Да по таким дорогам, мама, не горюй. Вот так вот, похудеешь тут. Ладно, пойду отдыхать. Встретимся завтра. Включился на минутку. Не выдержал. Просто пар показать. Все как на глазах прям замерзает. Завтра, наверное, ледник будет. Будем идти там громко все. Шуршать под ногами будет. Все, Тулан уже в свою нору залез, спит. В избу я его не отпускаю. Ни в коем разе. У него будка не хуже моей избы. Давай, спи, пацан. Смотрите, что творится на улице. Видели как? Снежок. Первый снежок у нас. Ладно. Снежок. Снежок. О, хорошо. Всем привет, ребят. Очередное утро. Вторая изба. Вот так. Погода. Сегодня 19 октября, чтобы не путать. 6 часов 10 минут время. Плюс 1 градус. Все, это красота. Ну, через пару часов будет таять, будет сыро. Не очень приятная погода, так скажу вам. Я надеялся, что сегодня хорошие заморозки будут с утра. Ну, как видим, вот. И хочу сказать, это сегодняшний день, это последний выход осенний. Здесь, именно здесь, на охоту. Я завтра еду домой. Вчера я позвонил домой вечером и, короче, надо ехать. Почему так все резко поменялось, говорить не стану, но планы так меняются. Так бывает в жизни.
надо ехать. В принципе, что хотели, успели мы, поохотились. Ну и давайте сходим сегодня, побродим, целый день еще у нас. У нас сегодня также будет охота на глухаря, основные планы. Утро начинается, охота тоже. Давайте сходим. Видели резко, как все меняется. Если не растает, как будем в таком возле болота, там сосновый бор, вообще, думаю, красота будет. Самое главное, чтобы не растаяло все это дело. Весь день и к лодке уже. Да. Пламя. Лодка уже ты. Шустрый. Ну, вода с вчерашнего вечера пришла еще 5 сантиметров. Постепенно вверх идет еще. И после этого снегопада еще вода поднимется. Так что уровень воды идет вверх. Это хорошо. Вообще здорово. Не простает пока. Дождь идет. Ой, дождь, говорю, снег идет. Конечно, это сейчас 1000 раз еще растает. Потому что если, вот, скажем, резко ударили морозы, уже все, земля замерзнет. И тогда уже снег выпадет. Вот тогда уже, да. Начал потеть, ребят. Еще нам ползти по этой волокине. Но зато там будут места интересные. Каждый год снимаю для вас. И сегодня еще там побродим. Снег еще не прекращается. Снег идет. Говорил вам вчера или позавчера еще, что погода такая штука, что может такое выкинуть. Были года по колено за одну ночь. Просто по колено. Еле-еле ходил по этому снегу. Было дело. Тулан впереди. Здесь это уже за осень мы натоптали. Несколько раз ходили туда и обратно. Вроде как здесь тоже, я вам говорил, конная дорога. Вроде вот тут и проходила. Потому что видите, как широко. Вот. С одной реки переход делали на другую. Именно вот эта дорога есть. Потом налево куда-то пойдет. А мы пойдем правее. Здесь самый хороший переход через это болотень. Капканы мои кругом. Тоже уже показывал не раз. Ух, надоело с этими капканами мне охотиться. Большое желание надо. Сейчас уже этого желания у меня нету, что было раньше. Раньше действительно я не сидел дома. Тут вроде прощика будет. Тут я еще на буране за рекой. Вот тут я на буране ездил. Раскидывал эти коробки. На буране ставил. Это в те годы, когда я еще не снимал это видео. Ну да, просека. Можно здесь. Мы на эту просеку сегодня и встанем. Именно по этой просеке будем ходить целый день. Но сейчас там вообще жесть. Мы обойдем
левее по этой дороге. Туда не буду лезть. Круг, конечно, больше будет, но намного легче идти. Так что умный в гору не пойдет. Обойдем горку. Болотине тут, блин. Ну да, трасса вот тут и проходила. Здесь уже все заросло, конечно. Меньше видно. Но местами еще можно увидеть это. Если внимательно. Тулан что-то забегал. Вряд ли кого сегодня увидим, конечно. Но оторвемся его сегодня еще мы. Просто километров 20 еще пройдем. Уже энергии возьмем на целый год от этого похода. 19. Сегодня 19. 17 дней уже мы. 17 дней тайги. Ну вот, ребят, я уже на просеке. Здесь остановился, грубо говоря, пасать, так скажем, по-мужски. И вот тут, за спиной буквально, на целые 50 метров, кополуха выскочила из-под собаки. И села. Боцает там, сидит собака. Единственное, один раз авкнула. И как, знаете, как плеткой ей ударили, она улетела. Вообще собака, лай собаки не терпит. Он сойка. Хулиганка. Вот. Но все равно сходим, чтобы там ни было. И пока шел до этой просеки, там еще в одном месте там собака лаяла. Я думал белку, но там была, наверное, этот рябчик. Это сойка. Снег не прекращается, и прямо на глазах вот потихоньку прибавляется. Вообще класс. Ладно, идем. Да, что-то не то, блин. Если кополуха не хочет слушать лай собаки, глухарь, это он тот еще. Он вообще не терпит. Ну, самое главное сходить и чтобы уже не жалеть, что вот туда не сходил, там было интересные моменты, может еще. Ну, там лесопунктовской вырубки нас еще ожидают. Лесопунктовской вырубки, и мне хочется просто посмотреть, есть ли нет там тетерки косачи. Это, знаете, вот каждый год туда я хожу. Ну, один раз тоже бывает там, не больше. И для меня это небольшой ориентир, что ли. Как бы, если там сегодня увидим много косачей, значит, зимой будут они. Если нет, так все, не знаю, что и думать. Собака куда-то убежала. Красиво. Вот я и ждал этого. До последнего ждали этой красоты. Вот мне просто вот нравится, вот, смотрите, просто вот так наступать на снег, вот. Идти по снегу, хруст снега, это слышать. Блин, шансов, конечно, меньше кого-либо добыть, потому что поздняя осень, все уже осторожные, самые матерые остались, кого очень трудно добыть. Но этот процесс похода, охоты мне лично очень нравится. Конечно, погода сегодня не очень это сырой снег. Если, скажем, сухой снег шел, ну уже морозно, если минус 5 градусов было бы и шел снег, это уже вообще другая картина. Вот. Фу-фу. Видите, как красиво там.
Дров я достала. Так. Опа. О, Иван появился тоже. Давай, давай, открывай мне дорогу. Вон дорога, вон. Конечно, нам достанется еще такие места сегодня, но куда без них. Еле как. И до сих пор идет. В течение часа уже идем, и все идет снег. Так что если сутки будет так идти, то прибавится. Здесь этот участок по-новому заросла, когда я ездил на Буране. Я все чистил. Тут просека проходит, но смотрите как. Каждый раз, каждый год все больше и больше зарастает. Вот так вот. Подсаду очень много. Здесь также встречаются вот такие ловушки на рябчика. Хозяин давно уже умер. Тропинку уже забросили. Ну, петля, проволока. Самая простая ловушка. Уловистая, между прочим. Всегда с добычей можно остаться тут. С этой ловушкой. Если есть кого ловить. Ай, блин. Вот этот подсад. Стена вон там. Но самое главное, это участок пройти. И еще будет ручей. Там уже более-менее лучше станет. Собака недалеко. Единственный раз успела лайкнуть. Не знаю в кого. Взлет они. Ничего я не слышал. Может, какая-то боровая птица была. Но тут уже лес становится интереснее. Уверен, кого-то мы должны увидеть в такой тайге. Именно для крупной дичи вот эти места такие хорошие. Да. Она, может, кополуха тоже была. Вообще не терпит, видать. Если белка, дальше была яла, но это птица была какая-то. Финский трос. Хороший трос. О, это действительно финский. Он, смотрите, как веревка. Мягкий. Ну, видно, это петля на медведя была. Не на лося, не на оленя или еще какого-то, не на слона, а именно на медведя. Он низко ставлен был. Хороший трос, уже зарос там в дерево. Обратно привязать, чтобы никто не попалось. Это нормально, это охота на медведя с петлями была и будет. Конечно, законно это не разрешено, но в практике охотники используют. Нашел старые зачесы. Вдоль ручья иду. Тут еще не ходил. Обычно я там переход делал. И вдоль болота. А сейчас пройдусь тут разведкой. Ельник хороший. Место идеальное вообще.
Для вас тоже поснимаю природу. Пипец, как тут здорово. Место идеальное, действительно. Почему все тут забросили? Ленивые стали охотники. Хотя братья у него тут еще вроде охотятся. Тулан. Все уже. Все заброшено. Старые петли. Так, или перейти, что-то налево идет. Не по пути нам. Но оно все так и перейду я. Ручей. Налево возвращаться неохота. Так. Да, перейду. Надеюсь, где-то переход будет. О, вот тут ручей интересно проходит. Ага. Вот тут ручей-то широкий. Тут ручей широкий. Мощный ручей. Так. Переход бы найти какой-то. Только через бревно перейти. Или удачи не видать тут. Вон там вроде елка. Елки-палки. Тоже скользко, блядь. Тоже там нехороший переход. Нехороший, ребят, там. Вот такие в ручьи, верьте, не верьте, хариусы и поднимаются на лето. Налимы, хариусы и просто тупо все лето там живут. В ручье прохладно, холодно. А река, большая река нагревается. Тут, если попробовать, не знаю, гнилое там бревно или нет. Болотные сапоги не помогут, если провалишься глубоко. Блядь, столетнее дерево гнилое. Знает. Вроде на вид. Хороший. Опа. Вот, перешли. Так. Между прочим, я смотрю, тут сразу большая земля. А там, где переходил, там переход. Тягун такой, блин, сырое место. Да, нормально. Хороший переход.